И всем привет! Сегодня мы поиграем, сейчас перемещу. Сегодня мы поиграем в WoW Battle на сервере Lastcraft. IP я оставлю в описании. И ставь лайк. Ставь лайк. Ставь на паузу и ставь лайк. Наберем 10 лайков, будет новый WoW Battle. Итак, сейчас будет у нас тут. Я нажму на паузу, и сейчас мы будем играть в WoW Battle. И поехали. Итак, надо построить костер. Да-да-да, ребят, костер. Я думаю, мне понадобится 6 красное и оранжевое. Стоп. Уже что понаряжала. Так, ребята. Ну, это типа такая доска. Или как там? Ну, палки такие специальные для костра. Так. Что тут? А давайте что? Пусть будет лежа. Мне уже 2 минуты осталось, так что еще надо костер построить. Так что лежа. Про вас они там строят какие-то печки всякие. Ну, сойдет. Еще надо огонь сделать. Еще и черная надо. Черная шерсть. Чтобы вот этой. О, минута, ребята. Быстрее. Нет, не так. Вот так. Еще надо.
быстрее. О, 30 секунд, ребят. 30 секунд. А, не успели. Фух, да пусть хоть так будет. Чё? Ну, конечно, на огонь-то не похоже, но... Я даже не знаю, что это, но... Да не пусть будет ниже среднего. Ну, это... Набросал тут просто все. И даже на костер не похож. Я вот о чем говорил. Они просто вот это построят. Ну, на огонь похоже, типа такие искры. Ну, нормально. Она нормально сойдет. Но на классный еще не. Посидеть можно. Вот это уже все, вот это уже проблема. Карта зависла. И сидим. У пацана что-то с рожей не так. И я так понимаю, это такая просто не строил ничего. Это вообще не надо было строить. Какой-то динозаврик. И зачем он? О, там табличка. Бутики. Угу. Это у костра глаза? Ну, нормально. Вот у меня вот такая же фигня у меня тоже хотелось. У меня хотела бы получиться. Следующий плод. Реально, что это? Что это? Ну, ниже среднего, ребят. Молодец, что? Ну, он, походу, долго доски строил, конечно. Тут книжки. Это человек в одиночестве? Не. Нет, ребят, это реально. Это вообще взорвите. Взрыв. Он чё, ставит эпик? Ну, всё. Это... Мне кажется, это просто машина, которая... Как там? Машина, и на ней она просто сгорела. Ну, ниже среднего. А хотя вообще давно. Какая-то оранжевая шерсть, какие-то дерево. Я знаю, на что это больше похоже. Такой дам. Я король. Только почему костер поднимается вверх, вот это непонятно. О. Это мое? Нет, это не мое. Это вот это, да, вот это нормально. Это класс. Хотя... Не, нормально. Ну, а это вообще оценки не заслуживает. Это просто... Вот вся вот эти ихняя работа оценок не заслуживает. Почему?
Что не могут они строить? Где моя работа? Вот моя. Там я не достроил. Видно. Не достроил. Кажется, что я не выиграю. Ну это вообще... Ну ниже среднего, ребят. Ну это не... Ну у них эти постройки не идут на класс. Или там вообще на супер. Кто победил? А он вообще был? А я не видел. Я 7-е место. Сколько? Он выиграл из-за того, что у него 0 очков? Из-за того, что у него 0 очков? И да. Я нажму на паузу, и мы переместимся в другую игру. Поехали. Итак, ребят, мы начинаем, и надо построить червя. Как его построить-то? Думаю, пойдет вот такая и... Не, такая не пойдет. Да, пусть будет такая. Типа он вот так лежит. Стойте. Да. Типа он вот так лежит. Он лежит. Он такой лежит себе. Так, у него тут хвост будет подниматься вверх. Спасибо за подробности. На прямой связи был наш коллега, журналист НТВ Вадим Токменев. Я напомню, что съемочная группа телеканала сегодня подверглась нападению в Брюсселе. Она была также ограблена, как тот рассказал нам Вадим Токменев. Сейчас новости экономики на нашем канале. Вера Красова расскажет о том, как открылись рынки. Вера, доброе утро. Какое настроение сегодня у торговых площадок? Екатерина, здравствуй. Ну, как всегда, рынки открываются сегодня, рынки открываются разнонаправленно, об этом подробнее через секунду. Даже американская валюта на открытии практически не изменилась. Она вошла в красную зону всего на копейку. Сейчас она находится на отметке 64,74. Евро же прибавляет более 20 копеек, и за него предлагают 60. Типа у него тут хвост вниз идет. Извините, еще я молчу. Занят делом. Все же знают, все, наверное, играли в Blue Battle. Такие все, нет, в комментариях пишут. Напишут. В червя в этого нельзя будет войти. Это что-то страшное с червем. Вот это я не понимаю, что в нем. Вот что с ним? Вот это вообще лишнее. А тут уже побольше будет блоков, потому что у них есть такая фигня, где... Ну, вы, наверное, видели червей. У них там такая фигня, уже покидает игру, потому что... 2 минуты. Офигеть. Я же не успею. Нет, надо еще. Это какая-то фигня. А может его вообще вниз опустить? Типа он ползет. Нет, типа он лежит. А хотя да, идея хорошенькая мне пришла в голову. Сейчас у него тут хвост такой. Я не знаю, как его построить. Типа это хвост.
еще. Представитель президента России в группе 20 Светлана Лукаш напомнила, что Москва не от Киева. Эти гарантии могут быть как со стороны МВФ или других международных организаций, так и со стороны, например, Еще. Евросоюза. В этом году мы соглашаемся О, не туда не залез. требовать каких-либо выплат, Вот сюда. кроме стандартных Динь-динь-динь. А чё не ставится? Ну ладно. А это? только 1 миллиард. Угу. В следующем году еще 1 миллиард и третий миллиард долларов в 2018 Таблички. Где таблички? Предложение Москвы уже направлено в МВФ о готовности развить долг ранее на этой неделе в рамках саммита Большой Двадцатки в Турции, заявил президент России Владимир Путин. Как сообщает РИА Новости, сегодня официально Маленькая фигня это. организация ожидает проведения переговоров непосредственно между Москвой и Киевом. Между тем, западные издания уже говорят о том, что предложение по реструктуризации может повлиять Да, я успел вообще! На одной секунде. Офигеть. О, ребят. О, ребята. Да что вы загородили? Ой. Ну все, вот так-то. Ай. Да уйди. Водяной червь. Пф. Черви вылезают только... Ты чё? Вперед! Вот так вот. Вперед, червяк! Нормально. Нормально. Такой вперед. Нормально. Нормально-то сойдет. Такой, червяк, прикрой меня. От дождя. Прикрой меня. Там-то была табличка. Это... Ребята, это червяк. Он обожрался листвой. Да-да! О, глаза выпали. Же... Все увидели, что я написал. Это что, какашки? И еще одно поставлю. Ну, там он просто сделал какие-то какашку какую-то и типа это круто. А еще разорвалась. Дын-дын-дын-дын. А что-то мою не вижу. Чувак не доделал, у него тут видно. А где у него лицо? В попе? Ну, он не доделал, и еще... Два червяка встретились. Но хотя нормально. Ну, даже сойдет на класс. Пша. Видите, как он построил? Я ж класс поставил. Безлюдный. А хотя вообще классно. Яблочко. Отглись. Ой, блин, отгрыз. А как он так успел все построить? Как он успел построить это? Червь? Нет, это чувак, это не червь. Это мертвый червяк. И шо? Я ж говорю, червь. Ой, чувак, это не червь. Я вот это и есть, вот такая фигня у них есть такая. Это нормально. Ой, я класс поставил, нормально. Да я же нормально поставил. Да, котик троу. Ну это вообще капец. Динь-динь-динь. Идиоты. Вы чё сломали?
Извините. Ну это... Что это? Чувак просто нарисовал отцу и, наверное, с ней занялся очень долго и... Победи! А, ну да, я же могла. Я седьмое место. Капец. Ну да, хорошо сделал яблочко, чувак. Я вот одно в Тропикану, как он тут смог это все там построить. Ну и так. Ладно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И... Давай. Наберем 10 лайков. Будет новое видео. Давай. Газуй. Жми лайки. И всем пока.